Сомневайтесь во мне. Я буду вставать раньше вас. Считайте меня дилетантом. Я буду учиться на своих ошибках. Говорите, что мой бизнес – стартап. Я открою еще один. Копируйте меня. Я придумаю новое решение. Подводите. Я сделаю работу за вас. Закрывайте передо мной двери. Я найду другой выход. Попытайтесь меня сломать. Вы сломаетесь о мой характер.